Иное измерение русской культуры. Семён Яковлевич Надсон. В глуши. Читает Евгений Бразов-Грушковский. Горячо наше солнце безоблачно днем. Под лучами его раскаленными все истомой и негой объято кругом. Все обвеяно грезами сонными. Спит глухой городок, не звучат голоса, не вздымается пыль под копытами. Неподвижно и ярко реки полоса, извиваясь, сквозит за ракитами. В окнах спущены шторы, безлюдно в садах, только ласточки с криками носятся, только пчелы гудят на душистых цветах, да оттуда, где косы сверкают в лугах, отдаленные звуки доносятся. Я люблю эту тишь. Я люблю над рекой, где она изогнулась излучиной, утонувши в траве под тенистой листвой, отдохнуть в забытьи, утомленной душой, шумной жизнью столицы измученной. Я лежу и смотрю. Я смотрю, как горит крест собора над старыми вязами, как река предо мною беззвучно бежит, загораясь под солнцем алмазами, как пестреют стада на зеленых лугах, как луга эти с далью сливаются, с ясной далью, сверкающей в знойных лучах, с синей далью, где взоры теряются. И покой благодатный, глубокий покой осеняет мне грудь истомленную. Точно мать наклонилась в тиши надо мной с кроткой лаской, любовью рожденную. И готов я лежать неподвижно года в блеске дня золотисто-лазурного и не рваться уж вновь никуда, никуда из-под этого неба безбурного. (1884 год). Читано по изданию стихотворение Семёна Яковлевича Надсона. Издание 22. Санкт-Петербург. Типография Скороходова. 1906 год.